Да, там, ебать, сидишь на Ну, давайте у нас соревнования. Ну, это музыка, ну, Панченко слушать, скорее всего. Ну и вроде как Хоть технохаус. соревнования, но вне конкурса. Ну просто Как коллектор будет. ну и что, мы Мне техно больше нравится. И вот раз и вот на время все пробежали. Мне нравится, особенно, который так плавно начинается, там тоже все здесь. Понятно, что дети там даже, и попрыгали. Мы своими стопами, смотрю, ну, в принципе, вам это, говорит, чуть-чуть похудеть, и вы, как бы, у вас Я смотрела, Ромка когда только что сделал Женя себе. Почтальон печки, бля. детская. Фото рвем. Я Что, смотрю история? видосики, они и родили, Видос. люди снимали. пробежались вообще. И на них во дворе посыпали.